Китайские средства ремонта для раненой квартиры. Смотрите, какую пасту откопал для стен. Если случайно всадили дюбель не туда или кто-то пробил гипсокартон, просто замажьте это дело, разровняйте и все. Если мелкие разрисовали обои, берешь этот чудо-ролик с краской, один прокат, и художества исчезают быстрее, чем заначка из тумбочки. Бесят сколы и царапины на шкафах или столе. Просто используйте этот реставратор. Нанесли, растерли ветошью, и мебель снова выглядит так, будто вы ее только что из магазина привезли. Ну и на десерт бутиловая лента, которая остановит даже Ниагарский водопад. Клеится намертво, воду не пускает вообще. Не переживай, артикул я все нашел и закрепил. Проверяй.